Такая погода бывает только в мае. Крот ходит. Тынц, тынц. Ох, не любят его судоводы. Так как так кукушка она позже, она ж... Позже уже, это самое, брат говорил, уже слышал, ты же слышал. Зато соловей у нас есть. Сейчас пойдем соловья послушаем. Как это? Без комментариев. Кажется, дождь начинается. Вот бочажок, с которого в засуху мы поливаем огород.
короче, дождь не хочет, чтобы мы дальше тут тусовались. Идем заниматься чем-нибудь в помещении. Высоковато у нас тут. Надо веточки, кстати, в шлюзер запихать будет. Да на нее, блин. Дверь в машине забыл закрыть. Вот только аисты не боятся ничего. Сидят. Ну вот, сделал себе станцию водоподъемную по простейшей схеме. Вот так вот. Кстати, вот 25-я труба полипропиленовая появится отлично. И можно соединять вот такими вот штучками от трубы ПНД. Отлично все соединяется, только надо концы обрабатывать и загонять подальше. Ну вот такая вот у нас системка. Еще, правда, не отрегулированного включения, слабоват ручеек. Ручеек у нас в колодце, и потом вот по шлангу сюда. Тут у нас подсоединение вот такое сделал простейшее. На зиму нам не надо тут вот так, поэтому это высокомобильная станция получается. Вот фильтрик, обратный клапан. Клапан, кстати, хороший, американка на всякий случай. Но это тут она не обязательно была, просто было лишнее. Ну и мало ли, может быть, что-то переделать. Вот два запасных крана на полив. Тут придумаем эмпирическим путем. Тут тоже будет на полив или, ну не знаю, запасной, короче. Хотя вот эту всю лего это перебросит проще простого. Ну тут пригодился старый ящик. Ну, работает. И гидробак. Самое, кстати, удобное положение гидробака и правильное. Это вот такое вертикальное. Говорят. Тут вот идет у нас канализация поверхностная с душевой и со стиралки. Ну, а тут вентиляция идет из торфяного туалета. Может, потом как-нибудь поподробнее расскажу. Дождь пройдет. Вот. Паяется хорошо. И вставляется вот сюда. Отлично. То есть сочетание несочетаемого. Ладно. Головой крутит, все нормально. Айс на месте. Ну, все, пошло. Пошло дело. Узнаю май месяц. Но в этом году градик так себе, детский. Хотя в парничке, должен сказать, не очень приятно. Детский град. О, что творит. Иди. Ну, как говорится, у природы нет плохой погоды.
Каждая погода благодать. Ну что, у такой погоды, что хорошо, что следующая будет обязательно лучше. Вот что делать. Строительный мусор наш. И не строительный. Цветочку жалко. Да, весна, май в этом году, конечно, прохладно, мягко говоря. Прохладно встречает нас. О, что творится. Скажите-ка, зато мне хорошо, я тут окопалась. В неразобранных еще вещах. И балдею. Скажи, Никуш. Надежно, дешево и эффективно. Хотя и примитивно. Уют.